Вертикаль це життєвий вимір, що піднімається над буденністю. Життя під знаком вертикалі має мету і завдання, що виходять за рамки миттєвих інтересів. Це життя з місією залишити по собі слід. Сумчани, земляки. Я гордий з того, що можу так до вас звертатись. Я сумчанин і я цим пишаюсь. Суми для мене не просто місто, де я народився, виріс і де живе моя родина. Це земля пам'ятає дух семи поколінь моїх предків. І це вона дає мені життєву силу, наснагу будувати моє майбутнє. Та я намагаюся відтворювати і зв'язок з минулим. Досліджую родовід за фотографіями історіями з звусь старших поколінь, а головне — передам його своїй доньці. Корінням сімейна історія мого роду походить з Луки. До цього часу зберігся будинок, де жили мої предки. А ось цей будинок — це був один з найперших будинків кирпичних, камінних, тут у нас взагалі на Луці. Ось було помісті Лентварьових, музей-дом Чехова, ось, і відповідно ось цей будинок. Ось бачиш ось ці ось клюбки? Вот, вот это каменщики, они тогда, когда работали, значит, у них был у каждого свой почерк. В определенном порядке они выставляли вот эти вот клепки. Вот, и тем самым отличалась работа каждого из мастеров. Вот в этом доме родился твой прапрадед. Прапрадед. Вот, Григорий. Они жили в этом доме, значит, и у них было 18 детей, идутся. 18, да. Угу. Вот. И уже до зрелого возраста дожила 12. 6 мальчиков и 6 девочек. А дедушка Григорий, он занимался, значит, работал у Лентваревых. Подбивал обувку. Занимался обувкой. Это была на тот момент ну, довольно-таки престижная работа. Он очень ценился как мастер. Алиса, вот этот город, вот эти вот дома, вся эта земля – город Сумы. Это для нас родной город. Здесь до седьмого колена все наши дедушки и бабушки, все предки здесь. Поэтому эта земля должна быть для тебя родной, и для тебя, и для твоих деток. Так, моя корень в сумах. Воно надто глубока. В родной земли покоится богато моих родителей. Теперь это мои ангелы охоронцы Память. Деи мы должны Вот здесь, в этом месте, неповторимые эмоции. Бабушка, она мне была как <coughs> вторая мама. Это мой прадед, ее отец и ее мама. Соответственно, рядом здесь, в этой оградке, здесь прапрадед, дед Иван. Бабушка очень сильно часто ходила сюда. У нее первый сын, его звали Анатолий, он в очень маленьком возрасте ушел. И, видно, ей было очень тяжело пережить вот этот момент. Поэтому она несколько раз в неделю ходила вот сюда, и постоянно с ней был здесь тоже я. Мы здесь договаривались, что если приду приходить, она будет там то на меня встречать. Здесь вообще это место, здесь очень много могил моих родственников. Это прадед, прабабушка. Прадед прошел <coughs> Сталинград, прошел форсирование Днепра, и э, после того, как Днепр форсировали, соответственно, получил серьезное ранение его комиссовали и уже здесь он после 43 -го года помогал солдатам, те которые освобождали город. Их детки живут, их внуки живут, все в этом краю. Я здесь своей родиной живу в том же районе, звідки пішов наш рід Дружина, донечка, мій міцний домашний тыл, джерело энергии и та силы на каждый день. Як і багато поколінь предків, входимо до тієї ж церкви Різдва на Претечі на Луці. Тут перед святими образами ніхто не може кривити душею. І я, як людина віруюча, прагну жити по Божих законах і по совісті. Суми прекрасне місто з історико культурним, економічним ресурсним потенціалом. Проте проблем в ньому не менше. І їх причина, на мою думку, Безвідповідальна, безгосподарна і непрофесійна місцева влада. Наскільки міг, я намагався впливати на процес. За останні декілька років я отримав досвід роботи на посаді директора департаменту, очолював найчисельнішу групу в міській раді. Довелось консолидировать этих людей, а ведь никому не будет секретом в моей группе и чиновники, которые, соответственно, работают в структуре, и они приняли на себя груз нести, значит, вот этот вот оппозиционный, стимулировать, заставлять власть работать более качественно. И я думаю, что это только я ложил там, скажем, свою голову, свою должность, свое благополучие на плаху. Это новое испытание, которого... До этого я не отримав. Я его, думаю пройшов достойно. Ми стояли на захисті інтересів сумчан. Стосувалося це непрозорого розподілу землі, чи бюджетних коштів, заборгованості по зарплаті, чи питань подорожчання вартості проїзду. Особливу увагу завжди приділяли питанням підтримки учасників АТО. Мій колектив проявив громадянську позицію, і так з'явилося будівництво на вулиці Продольній, а згодом і державний проєкт. А главное, воины АТО отримают тут квартиры. Этот дом, он, я уверен, все-таки будет профинансирован государством. Это закончится позитивно, закончится не пятью этажами, которые сейчас построены, а закончится полноценным одним домом, вторым из десяти этажей. Мы приняли решение тогда своим правкомом о том, чтобы данные квартиры, данные метры квадратные пошли не нам, на что мы имели полное право, а пошли тем ребятам, которые имеют моральное право на эти метры квадратные. Ну и, собственно, туда появилась идея поехать в Министерство обороны и попытаться достучаться до самых больших чинов. Но это у нас получилось. И сейчас вся Украина знает о том, что... Є такий проєкт, строїться такий дом. Знаючи систему влади зсередини і знаючи проблеми міста, я зрозумів. Для реальних змін необхідні інші повноваження. Провідна і визначна роль належить очільнику міста голові. Дуже багато чого залежить від його особистої позиції. Ферма, яка стояла здесь, вот на цьому місці була імпровізована стоянка, непонятно чи ні в бюджет не платили. Ну все було так, як ну зовсім неправильно. Я когда пришел на должность, я взял себе за цель сделать свою такую визитную карточку. Выиграть все решения суда, построить этот объект, а также забронировать под будущий аквапарк с ледовой ареной вот эту вот часть города. Это все двигалось крайне тяжело. Но все-таки это в конце концов первая очередь построена. Прямых, значит, поступлений это около 7,5 миллионов гривен. Это непосредственно от продажи земли. Это первое. Что на тот момент, кстати, до момента инфляции составляло практически 1 миллион долларов. Каждый год предприятие платит налога порядка 400 тысяч гривен. Плюс налог на недвижимость новый, это еще порядка 200 тысяч гривен. После того, как власть захотела получить э, взнос в инфраструктуру города гораздо больше, чем то предусмотрено решением сессии, нормативно-законодательной базой. Соответственно, эти все инвестора были напуганы. Они не пойдут в город до того момента, пока в городе не будет преемственности власти. Раз. Соответственно, не будет стабильного инвестиционного поля. Два. И, соответственно, чиновники не будут действовать в рамках законодательного поля. Ми допомагали сумчанам розібратися в новому законодавстві. Допомагали створювати ОСББ і контролювати власні кошти. Ми не просто приходили з брошурами, а разом з людьми проводили суботники, висаджували дерева, облаштовували дитячі майданчики. Вважаю, що як депутат виконував свої повноваження сумлінно. Хвастатися не мой коньок. насправді багато, много. А, но... Конечно, я не могу хвастаться евродворами. Я не располагал финансовым ресурсом, который, соответственно, сумчане дали нашим керманычам. Да, но я и сейчас, когда иду на предвыборной кампании, я говорю сумчанам следующее. Работал качественно у себя на округе все пять лет. И на данный момент, и после выборов, я готов вам помогать. Все то, что требует незначительного на данный момент материального ресурса, а требует прежде всего моего внимания раз, помощи моей команды два, квалифицированного юридического сопровождения три, ну и непосредственно моих рук и моего времени. 4 и 5. Вот это я в любой момент дня и ночи был доступен у себя на округе, а теперь доступен всем сумчанам. Я иду на выбор, как кандидат на посаду міського головы. І веду надійну, професійну і сильну команду кандидатів у депутати. Ми йдемо від ліберально-демократичної партії. Це не парламентська політична сила, проте вона дає нам повну свободу дій в інтересах сумської громади. А ми, повірте, знаємо, що треба зробити і що треба змінити, щоб влада працювала на сумчан. Це може бути качественний з опитом менеджером, управлінець. который управляет теми финансовыми ресурсами, которые дают ему и поручают сумчане. Вот. Это человек, который имеет э, и должен в нынешней обстановке консолидировать общество, консолидировать сумчан и быть мэром всех сумчан. Не только быть мэром соответствующей партии и ставить на должностях только своих сопартийцев, а быть мэром всех сумчан. Сумы заслуживают квалифицированных управленцев. Поэтому моя позиция по реформированию влады не Выключно Только профессиональные руководители, опытные и честные команда. Суммы будущего, я вижу, это суммы, город без лицемеров. Это самое важное для меня. Вот те происходящие процессы в городе на данный момент, это с точки зрения расходования бюджетных средств, я считаю это крайним лицемерством. И я надеюсь, надеюсь на то, что сумчане будут объективны. Будут, во-первых, просматривать, как именно расходуется их, я подчеркиваю, финансовый ресурс. Каждый будет заниматься своим тем делом, которому у него есть соответствующий опыт, мудрость, цель. Сила, энергия, то, на что человек учился, то, что человек умеет делать. Вот это будет профессиональное, его качество будут стоять в голове угла. Они будут приоритетом. Но ни в коем случае не партийная какая-то его там э, партийная принадлежность или, соответственно, какие-то там взаимоотношения. Более того, все сугубо по конкурсу, все только по заслугам, все только с помощью и в споси. Выкоринит и коррупцию, все закупили, лишь через тендерные процедуры. Ми готові відстоювати вищі, і, зокрема, банківську академію. Ще одне важливе завдання розвиток малого і середнього бізнесу. Бо він більше ніж на половину наповнює міський бюджет. При реформуванні системи громадського транспорту перевага комунальному. Один із перших кроків ремонт ліфтів у будинках сумчан із залученням виробничих потужностей сумського заводу «Насос Енергомаш». Ми прагнемо відновити співпрацю з містоутворюючими підприємствами, сформувати стабільне інвестиційне поле для створення робочих місць і розвитку інфраструктури. Втілення багатьох ініціатив і проєктів залежить від вибору сумчан, а ми маємо зацікавлених інвесторів, готові збудувати в Сумах аквапарк, льодову арену та інші інфраструктурні об'єкти. Головне зберегти і примножити надбання попередніх поколінь. и оставить все найкраще нащадками. За ваши поддержки и довіри мы сможем сделать больше. Но у меня совсем другие принципы. Я знаю, что в этом городе жить мои дочки. может быть, все-таки в этом городе родятся внуки. Вот. И я уверен, что создадим такой город Сумы, такой он будет в перспективе, в который будут переезжать в других областных центров. Ну, по крайней мере, для этого мы должны работать и к этому мы должны стремиться.